Николай Некрасов «Застенчивость». Ах ты, страсть роковая, бесплодная, отвяжись, не тумань головы, а смеет нас красавица модная, вокруг нее увиваются львы. Поступь гордая, голос уверенный, что не скажут, их речь хороша, а вот я-то войду, как потерянный, и ударится в пятки душа. На ногах, словно гири железные, как свинцом налита голова, странные руки торчат бесполезные, на губах замирают слова. Улыбнусь, непроворная, жесткая, не в улыбку улыбка моя, пошутить захочу, шутка плоская, покраснею мучительно я. Помещусь, молчаливо досадуя, в дальний угол уныло смотрю, и сижу неподвижен, как статуя, и судьбу потихоньку корю. Для чего же меня горемычного дураком ты на свет создала? Ни умишка, ни виду приличного, ни довольства собой не дала. Ах, судьба и меня полно обидела. Отчего ж, когда мой ворочусь, удивилась бы, если б увидела. И умен, и пригож становлюсь. Все припомню, что было ей сказано. Вижу, сам не сказал бы глупей. Нет, мне в божьих дарах не отказано. И лицом я не хуже людей. Малодушие пустое и детское. Не хочу тебя знать с этих пор. Я пойду в ее общество светское. Я там буду умен и остер. Пусть поймет, что свободно и молодо, в этом сердце волнуется кровь, что под маской наружного холода бесконечная скрыта любовь. Полна роль-то играть сумасшедшего, сердце искру надежды беречь, не стряхнуть рокового прошедшего ни с моих невыносливых плеч. Придавила меня бедность грозная, запугал меня с детства отец, бесталанная долюшка слезная извела до канала в конец. Знаю я, сожаление постыдное, что как черка пошится в груди, да сознание бессильно обидное, не осталось одно впереди.